Всем доброго времени суток. Вот сегодня приехали в лес подышать воздухом, но не за грибами. Сегодня 6 июня. Вот, а приехали в лес за шишками, за зелеными шишками. И знаете для чего? Сейчас соберем шишки и будем варить варенье с него. Очень полезное варенье от простудных заболеваний и от кашля особенно. Будем собирать шишки. Рецепт простой приготовления варенья. Просто простой. Ну, сейчас давайте, сейчас подсобираем шишечки, покажу я вам, сколько насобирали. Много не будем собирать, просто чисто символически соберем, может, килограмм 2. И, ну, может, килограмм, как получится, потому что все-таки они высокие, достать тяжело. Есть шишки, висят высоко, есть еще коричневые шишки висят с того года. Ну, мы будем собирать зеленые, маленькие, большие, все шишки. Ну, спорим дальше. Так, вот такие вот маленькие шишечки наросли. Ну, а тут еще и как бы старые не упали. Вот из таких шишечек будем варить варенье. Из зеленых. Вот старая, видите. Еще висит старая шишка. Молодая. Чуть позже в этом видео расскажу про рецепт. Красота неописуемая. Птички поют, прям вообще здорово. Шишки есть, но они в основном все наверху, как бы. Внизу уже, наверное, кто-то обобрал. Вот здесь вот много очень шишек прям висят. Полным-полно, только наверху. Внизу нет. Видно, кто достает шишки руками, те уже все оборвано. Потому что мы покупаем в аптеках лекарства все от кашля. Ну и всякие от простудных заболеваний. А вот сами, чтобы съездить в лес себе, заготовить на зиму, у нас все время не хватает времени. А так хорошо в лесу, просто прекрасно. Сделать такое себе лекарство на зиму и при простудном заболевании, при кашле попить его. Все просто гениально. Надо выделять время. Мы просто забываем про лес, что он существует, а все какие-то дела, проблемы, заботы, зарабатывание денежных средств и так далее, тому подобное. Жизнь проходит. Вот нашел одну такую сосеночку. Никто еще здесь ее не оборвал. Вот такие шишечки. Много здесь шишек. Сейчас все это достанется мне. Сейчас я все это порву. Вот такие зелененькие. Не только сейчас начинают расти. Еще не поздно их рвать. Вот сейчас как раз 6 июня. Вот, нарвал такую вот маленькую корзиночку шишечек. Ну, как и говорил, что килограмма 2. Здесь такая вот небольшая корзиночка. Килограмма 2 шишек. Ну и сейчас я вам расскажу про рецепт. Все это делается просто. Варенье из шишек от кашля, от простуды. Берете килограмм шишек. Промываете в воде. В холодной только. В холодной воде. Может, чуть тепленькой. Промываете и потом засыпаете, значит, килограмм шишек, килограмм сахарного песка. Ставите на газ, ну, как обычно варите варенье, и варите после закипания 20 минут. После 20 минут охлаждайте часа 4-5. Вот, потом проходит время, вы снова опять ставите второй раз на газ, подогреваете его, закипает, варите еще 20 минут. И опять спустя 4, 5, 6 часов, ну кому как, ставите третий раз. То есть из 3 раз состоит вот эта варка этих шишек. Вот сейчас они, кстати, вот маленьких пополам резать мы не будем. Я не буду резать пополам и прям буду такие целиковые кидать, варить варенье из них. И вот такой вот просто такой простой рецепт. Так что у кого есть возможность, съездите в лес. Сейчас начало июня, как раз не поздно еще. Шишечки только начинают расти. Сделать себе такое лекарство на зиму от простудных заболеваний и кашля, от бронхов. Все, спасибо, что смотрели. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До свидания, до новых видео.